Далеко на пригорке дуб могучий стоит. Он солдатскую кровью был когда-то полит. Он стоит, он все помнит, как гремела война. Помнит дуб, как под корни бьется ровная волна. Как он кроны могучий ветви вниз опустил. Помнит дуб этот случай, когда не было сил. Но солдат из Сибири был на той высоте. Немцы били, как тире, дуб хранит пули те. Не позволил солдату дуб могучий свалить. Ценой жизнью когда-то смог он Русь сохранить. Дуб остался на горке, где поныне стоит. А под дубом могучим русский парень лежит. Строго дуб охраняет парня русского сон. И лишь кровью склоняет, словно плачет о нем.